Через 20 минут за мной заезжают, и мы едем на съемки. Как дела? Все четенько. Точно? Да. Мы с Димой уже приехали. Алина, улыбнись. Сейчас надо насобирать каких-то веточек для того, чтобы сделать потом костер и жарить на них маршмеллоу. Смотрите, какое живописное место. Смотрите, прям вообще красота. 2 hours later. Джон, спаси меня! Тебе маршмеллоу. Ой, четенько. А он такой вкусный, такой сладкий, но внутри немножко недосмаженный. Вот так. Ты честно? Да. Не врешь? Нет. В общем, все, снимался я на 1+1, было круто, жарили маршмеллоу, завтра уже даже выпуск будет, и блин, только пришел с улицы и быстро запотевает камера, поэтому должен говорить быстро, чтобы она не успела снова запотеть. Сейчас поеду дальше по делам, и этот влог, ну прям вообще должен быть насыщенным. Второе, о чем бы я хотел поговорить, это о новом сериале «Шерлок». Я просто, ну, сумасшедший фанат Шерлока, самого от BBC, есть элементарно всякие ремейки. И знаете что? Я посмотрел новую серию, я так ждал, и я хотел найти именно идеальный момент, когда я должен посмотреть новый сезон. Я выжидал, потом мне надоело ждать. Вчера я сел, посмотрел первую серию на 1,5 часа. И знаете, что я понял? Тут как раз подходит слова, фраза «Шерлок уже не тот». Потому что первый сезон, там все было скомпоновано, химия между актерами и какие-то спецэффекты. А сейчас они выходят на хорошие картинки и актерах. То есть уже нет той штуки с эффектами, когда он смотрит на тебя, как бы смотрит на тебя, и он понимает, из него выплывают какие-то мысли. То есть это были очень крутые эффекты, это все дополняло. Сейчас такого нет, и его смотреть уже не так интересно. Это уже, не знаю, более какая-то драматический сериал, чем сериал про Шерлока, функционального социопата. То есть, ну, как-то странно. Поэтому я еще посмотрю вторую и третью, может что-то изменится, но я посмотрел рецензии, и все говорят, что особо что-то этот сериал всех не сильно впечатлил. Сейчас идем в кино, у меня есть билеты на 3 икса, то есть Катя Клэп его рекламировала, и многие, сейчас пойдем посмотрим. Был я только что в кино, были мы в кино на 3 иксах. Фильм такой с Вин Дизелем, очень понравилось. Актеры и экшен сделали этот фильм очень прикольным, поэтому за актерскую игру я ставлю 9 феромиров из 10. А также в конце меня поразило то, что выходит Филипп Киркоров с базукой. Я реально сильно ржал, потому что Филипп Киркоров с базукой в американском фильме. Но потом оказалось, что это не Филипп Киркоров, но все равно он настолько похож, что можно догадаться, что это прям почти как Филипп Киркоров, и посмеяться над этим. Прикиньте, Филипп Киркоров с базукой. Ну прям вообще смешно должно быть.